Я, верно, болен, на сердце туман. Мне скучно все, и люди, и рассказы. Мне снятся королевские алмазы, и весь в крови широкий ятаган. Мне чудится, и это не обман. Мой предок был тотален косоглазый, свирепый гунн. Я веянием заразы через века дошедший обуян. Молчу, томлюсь, и отступают стены. Вот океан, весь в клочьях белой пены, закатным солнцем залитый гранит, и город с глупыми куполами, с цветущими жасминными садами. Мы дрались там. Ах да, я был убит. Милый мальчик, ты так весел, так светла твоя улыбка. Не проси об этом счастье, отравляющем миры. Ты не знаешь, что такое эта скрипка, что такое темный ужас начинателя игры. Тот, кто взял ее однажды в повелительные руки, у того исчез навеки безмятежный свет очей. Духи ада любят слушать эти царственные звуки, бродят бешеные волки по дорогам скрипачей. Надо вечно петь и плакать этим струнам, тонким струнам. Вечно должен биться, виться обезумевший смычок и под солнцем, и под вьюгой, под белеющим буруном. И когда пылает запад, и когда горит восток. На полярных морях и на южных, по изгибам зеленых зыбей, меж базальтовых скал и жемчужных шелестят паруса кораблей. Волны с блесками и всплесками непрекращаемого танца, и там летит скачками резкими корабль летучего голландца. И если в час прозрачный, утренний, пловцы в морях его встречали, их вечно мучил голос внутренний, слепым предвестием печали. О том, что где-то есть окраина, туда, за тропик Козерога, где капитана с ликом Каина легла ужасная дорога.
Я помню дни. Я робкий, торопливый, входил в высокий кабинет, где ждал меня спокойный и учтивый, слегка сидеющий поэт. К таким нежданным и певучим бредням, зовя с собой умы людей, был Иннокентий Анинский последним из царскосельских лебедей. Десяток фраз пленительных и ст... как бы случайно броня, он вбрасывал в пространство безымянных мечтаний слабого меня. О, в сумрак отступающие вещи и еле слышные духи, и этот голос нежный и зловещий, уже читающий стихи. Скамью я знаю в парке. Мне сказали, что он любит на ней, задумчиво смотря, как сине дали в червоном золоте аллей. Там вечером и странно, и красиво. В тумане светит мрамор плит, и женщина, как серна боязлива, во тьме к прохожему спешит. Временами, не справясь с тоскою и не в силах смотреть и дышать, я глаза закрываю рукою, о тебе начинаю мечтать. Не о девушке тонкой и томной, как тебя увидали бы все, а о девочке милой и скромной, наклоненной над книжкой Мюссе. И я знаю, что в детской постели не спалось вечерами тебе, сердце билось и взоры блестели, а большой ты мечтала судьбе. Этот мир не слукавил с тобою, ты внезапно прорезала тьму. Ты явилась слепящей звездою, хоть не всем, только мне одному. Но теперь ты не та, ты забыла все, чем в детстве ты думала стать. Где надежды, весь мир как могила? Счастье где? Я не в силах дышать. И таинственный твой собеседник, вот я душу мою отдаю за твой маленький детский передник, за разбитую куклу твою. Да, я знаю, я вам не пара. Я пришел из иной страны. И мне нравится не гитара, а дикарский напев зурны. Не по залам и по салонам, темным платьям и пиджакам я читаю стихи драконам, водопадам и облакам. Я люблю, как араб в пустыне припадает к воде и пьет, а не рыцарем в пелерине, что на звезды смотрит и ждет.
и умру я не на постели, при нотариусе и враче, а в какой-нибудь дикой щели, утонувшей в густом плюще. Это было не раз, это будет не раз в нашей битве глухой и упорной. Как всегда, от меня ты теперь отреклась. Завтра, знаю, вернешься покорной. Но зато не дивись, мой враждующий друг, враг мой, схваченный темной любовью, если стоны любви будут стонами мук, поцелуи окрашены кровью. Быть может, был праздник, не знаю, наверное, но только все колокол, колокол звал, как мощный орган, потрясенный безмерно. Весь город молился, гудел, грохотал и понял, что я заблудился навеки в слепых переходах пространств и времен, а где-то струятся родимые реки, которым мне путь навсегда запрещен. Страна, что могла быть раем, стала лоем огня. Мы четвертый день наступаем. Мы не ели 4 дня. Но не надо яства земного в этот страшный и светлый час. От того, что Господне слово лучше хлеба питает нас. Я кричу, и мой голос дикий, это медь, ударяет в медь. Я, носитель мысли великой, не могу умереть. Словно молоты громовые или воды гневных морей, золотое сердце России мерно бьется в груди моей. И так сладко рядить победу, словно девушку в жемчуга, про подымному следу отступающего врага. Ты совсем снеговая, как-то странно и страшно бледна. Почему ты дрожишь, подавая мне стакан золотого вина? Отвернулась, печальной и гибкой, что я знаю, то знаю давно. Но я выпью, и выпью с улыбкой все налитое ею вино. Знай, я больше не буду жестоким. Будь счастливой с кем хочешь, хоть с ним. Я уеду.
далеким-далеким, я не буду печальным и злым. Мне из рая, прохладного рая, видны белые отсветы дня, и мне сладко, не плачь, дорогая, знать, что ты отравила меня. Всегдашней говорил, трепеща от волненья, что ему на развалинах башни небывалые снились видения, что в полете воздушном и смелом он не помнил тоски их жилища и был лебедем нежный белым. И плакал бессильно и глухо, ночь тяжелая с неба спустилась, проходившая мимо старуха учащенно и робко крестилась. Старый вор с оборванным нищим о восторгах вели разговоры. Старый ворон с оборванным нищим о восторгах вели разговоры. Старый ворон с оборванным Вонный день, когда над миром новым Бог склонял лицо свое, тогда солнце останавливали словом, словом разрушали города, и орел не взмахивал крылами, звезды сжались в ужасе к луне, если точно розовое пламя слово проплывало в вышине. Но забыли мы, что осиянно только слово средь земных тревог. И в Евангелии от Иоанна сказано, что слово — это Бог. Мы ему поставили пределом скудные пределы естества. И как пчелы в улье опустелом дурно пахнут мертвые слова. Что ж, православные, жгите труп мой на темном мосту, пепел по ветру пустите, кто защитит сироту? В диком краю и убогом много таких мужиков, слышен по вашим дорогам радостный гул их шагов. Он стоит пред раскаленным горном, невысокий старый человек,
взгляд спокойный кажется покорным от мигания красноватых век. Все товарищи его заснули, только он один еще не спит. Все он занят отливаньем пули, что меня с землею разлучит. Пуля, им отлитая, просвищет над седою вспененной двиной. Пуля, им отлитая, отыщет грудь мою. Ан пришла за мной. Упаду, смертельно затоскую, прошлое увижу наяву. Кровь ключом захлещет на сухую, пыльную и мятую траву. И Господь воздаст мне полной мерой за недолгий мой и горький век. Это сделал в блузе светло-серой невысокий старый человек. Я вежлив жизнью современную, но между нами есть преграда. Все, что смешит ее надменную, моя единая отрада. Победа, слава, подвиг, бледные слова, затерянные ныне, гремят в душе, как громы медные, как голос Господа в пустыне. Отскакиваем природы искусства, изнемогает плоть, рождая орган на шестом чувстве. Прекрасно в нас влюбленное вино. И добрый хлеб, что в печь для нас садится, и женщина, которую дано сперва измучившись нам насладиться. Но что нам делать с розовой зарей над холодеющими небесами, где тишина и неземной покой? Что делать нам с бессмертными стихами? Не съесть, не выпить, не поцеловать. Мгновение бежит неудержимо, и мы ломаем руки, но опять осуждены идти все мимо, мимо. Так век за веком. Скоро ли Господь под скальпелем природы и искусства кричит наш дух, изнемогает плоть, рождая орган для шестого чувства.